играть. Знакомство. Это бабочка. У нее на головке есть два усика. Это бегемот. У него большой рот. Это божья коровка. У нее черная головка. Это верблюд. Он кушает листики, траву и даже колючки. Это волк. Он живет Скажите, в лесу. Здесь строит дом? Это птичка воробей. Его домик гнездышко. Это птица ворона. У нее большой клюв. Это птичка голубь. Он кушает зернышки Конечно, и кружки. Ходи. Это большая Иди птица тоже. Гусь. Он умеет плавать и летать. Это ежик. Он ловит жучков. Это жираф. Он рыжий с темными пятнышками. Это зайчик. Он любит морковку. Это зебра. Она быстро бегает. Это змея. У нее есть голова, тело и хвост. Это комарик. У него 6 тонких ножек. Это коровка. Она дает молоко. Это котик. Он ловит мышей. Это крокодил. Он любит плавать в воде. Сюда ему не влезть. Это лисичка. Она тявкает. Тяв-тяв. Это лось. Он ест травку и листики. Готов. Это лошадка. У нее 4 ножки. Найди. Покажи комарика. Он летает. Молодец! Покажи воробья. Он маленький и серенький. Умница! Покажи лягушку. Она зеленая. Молодец! Покажи уточку. У нее 2 лапки с перепоночками. Умница! Покажи зебру. Она полосатая. Молодец! Покажи ослика. У него 4 ноги, копытца. Правильно! Покажи ежика. У него 4 лапки. Правильно! Покажи Сейчас гуся. У него есть 2 крылышка. Умница! Покажи верблюда. У Мы него 4 длинные ноги, и копыта. Молодец! Покажи павлина. У него 2 лапки. А сейчас... Правильно! Покажи хомячка. У него есть маленький хвостик. Нужны, друзья. Умница! Покажи котика. Он рыжий. Мы уже все подружились. Подумай еще. Умница! Покажи лося. У него длинный.